На конкурс дети читают стихи. Александра Соловьева, 5 лет, Санкт-Петербург. Александр Сергеевич Пушкин, отрывок из поэмы «Евгений Онегин». Вот себе тучи нагоняет, вдохнув, завою. И вот сама идет волшебница зима, пришла, рассыпалась клоками, повисла на суках дубов, легла волнистыми ковылами среди полей, вокруг холмов. Бригад невинную ликую, сомняла пухлую пеленою, блеснула вас и рады мы показу матушки зимы.